Конфликт возник с первых секунд встречи. Яндарбиев хотел сидеть за столом напротив Ельцина. Вот давайте поговорим. Я приехал с вами решать Я согласен с вами решать. Мы не равны с вами. Мы не равны с вами. Если на это будет не равны, мы должны решать. Вот, садитесь. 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 Я не сяду. Нормальный тон. Давайте мы, мы поговорим один на один. Нет, один на один мы не поговорим. Если сбежай, я буду читать. Сядь, Я Мы что мы кровь Поэтому Перли. Давай, давай, давай. Давай, Отвоевались. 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 Я думаю, что вы потом

Через полтора часа непростых переговоров была подписана договор.